Последнее время очень много вопросов по поводу кредитов в Польше и так далее. Я как инвестор чаще всего работаю с наличными. Мы покупаем группу инвесторов, но я для вас подготовил серию рилсов о том, нужно ли брать чайник в магазине, чтобы подготовить свою кредитную историю, возможно ли вообще подготовить кредитную историю, как почистить, если у вас есть какие-то проблемы, почему не нужно обращаться в банки, чтобы узнать, дадут вам кредит или нет, кому нужно обращаться. И вот такая серия важной информации будет для вас. Подпишитесь, потому что потеряете мой аккаунт 100%.